Владыка Мактеридон, враги приближаются. Эти выскочки похожи на стаю назойливой мошкары. Никто не устоит перед мощью Мактеридона. Я повелитель Запределья. И те, кто сомневается в этом, горько пожалеют о своей ошибке. С годами Мактеридон становился все сильнее, но у него давно не было достойных противников. Он стал ленивым и самодовольным. Ему нечего противопоставить нашей силе и хитрости. Это будет славная битва, повелитель. Армия Мактеридона превосходит нас числом, но твои воины готовы сражаться до конца. Меня радует решимость твоих подданных, Кельтас. Я вижу, что эти суровые земли закалили их дух. Их силы и отваги будет достаточно. Владыка Иллидан, под твои знамена готовы встать новые воины. Мы, Дреней, долгие годы сражались с орками и их хозяевами-демонами. Теперь мы, наконец-то, сможем покончить с ними раз и навсегда. Владыка Иллидан, мы готовы идти с тобой до конца. Акама, я обещал, что твой народ сможет рассчитаться за все. К утру мы будем праздновать победу. Вайш, Кельтас, мы выступаем. Пробил час гнева. Пора в путь. Время не ждет. Недостаточно золота. Чего мы ждем? Наша воля. Чем могу исполнится. Помочь? Сделаю все, что смогу. Не я торопи события. Морских волн. Кошагал! Кровь за кровь! За Дрено! На том я и порешим. Я постараюсь. Попробую. За Дрено! Морских волн! На том и порешим. Не стоит. Я исцелю эти земли. За императрицу. Во имя Асшар. За Насшатар. Мой яд смертелен. Легко. Зло приближается. Сделаю все, что смогу. Попробую. Я пришел. О, свежее мясо. Не торопи события. Чем могу помочь? Попробую. Сделаю все, что смогу.
У нас общий враг. Я в твоем распоряжении. И снова долг зовет меня. На том и порешим. Попробую. Кошагал. Я готов поделиться мудростью. Я слышу зов предков. Я постараюсь. На том и порешим. Кошагал. Я в твоем распоряжении. Наши войска атакованы. Сделаю все, что смогу. Я постараюсь. У нас я теряю терпение. На том и порешим. Я постараюсь. Кровь за кровь. Наши войска атакованы. Чем могу помочь? Слишком просто. Сделаю все, что смогу. У нас общий враг. Это все. Нужен совет почтенного старца. Попробую. Пора в путь. Я живу для того, чтобы успеть. Чем могу помочь? Я теряю терпение. Я чувствую нечто неуловимое. Не торопи события. На том и порешим. Кровь за кровь! Наши войска атакованы! Я постараюсь. Попробую. Не торопи события. Затрено! Слишком просто. Легко. Это все зло. Наши войска атакуют. Делаю все, что смогу. Недостаточно маны. Я в твоем распоряжении. Я сделаю все, что смогу. Наши войска атакуют. Хорошо. У нас общий враг. Кошагал! Задрено! Кошагал! Не торопи события! Наши войска атакованы! Я постараюсь. Это все. Я готов поделиться мудростью. Нужен совет почтенного старца. Я теряю терпение. Пора в путь. Это все. Умри. Слишком просто. Ну, если ты настаиваешь. Как пожелаешь. Без промедления. Я чувствую нечто неуловимое. Ты жалеешь о своей дерзости. Я отомщу. Умри. Я отомщу. За императрицу. Я следую твоему приказу. За нас Жатар.
скажешь. Хорошо. Великолепно. Да? Не стоит со мной шутить. Я следую твоему приказу. За императрицу. Чем могу помочь? Это все... Во имя Асшары. Наши войска атакованы! Ты пожалеешь о своей дерзости. Слишком просто. Я теряю терпение. Где демоны? Я живу для того, чтобы мстить. Превосходно. Сделаю все, что смогу. Легко. Ваша магия станет моей! Как прикажешь? Познай мой гнев! Я отомщу. Зло приближается. Я в твоем распоряжении. Слишком просто. Я теряю терпение. Ты пожалеешь о своей дерзости. Я отомщу. Зло приближается. Пора в путь. Легко. Я следую твоему приказу. Во имя Асшары. Хорошо. Это все. Чем могу помочь? Великолепно. Хорошо. Мой яд смертелен. Эрос. Ваши войска атакованы. Занос Шатар. Не стоит со мной шутить. Эрос-жар! Легко. За императрицу! Это все... Я в твоем распоряжении. Слишком просто. У нас общий враг. Мой яд смертелен! Наши войска атакованы! Нужен совет почтенного старца? Я готов поделиться мудростью. У нас общий враг. Нужен совет почтенного старца? Во имя Асшары. Я следую твоему приказу. Я пою песню. Великолепно. Чем могу помочь? За нас Жатар! За нас Жатар! Как скажешь. Это все? Я следую твоему. Я готов поделиться. Слишком просто. Мой я смертелен. Во имя Асшары. За императрицу. Хорошо. Великолепно. Великолепно. Я пою песню морских волн. Хорошо. За императрицу. Наша воля исполнится. Эрос-жа! Как скажешь? Наши войска атакованы!
атакованы! Легко. Во имя Я в твоем Асха. Распоряжении. Уже пора? Я следую твоему приказу. Где демоны? Наши войска атакованы! Я следую твоему приказу. Во имя Асха. Направь мой гнев. Я чувствую нечто неуловимое. Я теряю терпение. За императрицу! Ваши войска атакованы! Чего мы ждем? Я живу для того, чтобы... Я теряю терпение. Чего мы ждем? Слишком просто. Я теряю терпение. Не стоит со мной говорить со мной. Зло. Я чувствую нечто неуловимое. Я слеп, но не глуп. Это все. Как? Я готов поделиться мудростью. Зло приближается. У нас общий враг. Поздравляю, владыка Иллидан. Оборона орков прорвана. Осталось только разделаться с Мактеридоном и его приспешниками. Попробую. Нужен совет почтенного старца? Как пожелаешь. Я готов поделиться мудростью. Слишком много. Я в твоем распоряжении. Я готов поделиться мудростью. Легко. Хорошо. Нужен совет почтенного старца? Слишком Я просто. Твоему У нас общий враг. Это как? Все. Ваши войска атакованы! Чем могу помочь? Слушай, приближается. Чем могу помочь? Слишком просто. Нужен совет почтенного старца? Не торопи события. Ваши войска атакованы! Я постараюсь. Я в твоем распоряжении. Я,
Я готов поделиться мудростью. Задрено! Я в твоем распоряжении. Это все? Хорошо. Легко. Я готов поделиться мудростью. Чем могу помочь? У нас общий враг. Это все? Нужен совет почтенного старца? Старца? Я теряю терпение. Я в моем распоряжении. Хорошо. Да будет так. Я слеп, но не глух. У нас общий враг. Никто не смеет бросать мне вызов. Я живу для того, чтобы мстить. Ты пожалеешь о своей дерзости. У нас общий враг. Не торопи события. Чем могу помочь? Я готов поделиться мудростью. Это все? Слишком просто. Я не встречал тебя прежде, незнакомец. Но ты обладаешь огромной силой. Ты служишь легиону? Тебя прислали, чтобы испытать меня? Я пришел сменить тебя, Мактеридон. Ты реликт, тень прошлого. А будущее за мной. Теперь Запределье и все его обитатели склонятся перед моей волей. Слушайте меня, жалкие смертные. Я Иллидан, ваш повелитель. Я буду властвовать здесь вечно. Что происходит, Вайш? Откуда взялась эта буря? Лучше отойди! Приближается что-то ужасное! Жалкий глупец! Ты не выполнил мой приказ, не уничтожил ледяной трон и попытался скрыться в этой глуши! Я думал, ты умнее, Иллидан. Кил'джаден, это был всего лишь тактический ход. Мне нужны были новые силы. Обещаю, король Лич будет уничтожен. Неужели? Да, тебе удалось собрать неплохую армию. Что ж, я дам тебе последний шанс, Иллидан. Ты уничтожишь ледяной трон. Или познаешь всю силу моего гнева? Очевидно, идея укрыться здесь была не самой удачной. Но это не отменяет нашей задачи. Пойдете ли вы за мной в царство льда и смерти? Наги последуют за тобой, владыка Иллидан. Куда бы ты ни направился. Ты можешь рассчитывать на помощь моего народа, повелитель. Мы уничтожим плеть и разрушим ледяной трон.